Утром 27 июля в Туве завершились поиски пропавшего мальчика. Его нашли живым. Об этом сообщил глава республики Владислав Хавалык. Все началось 25 июля в селе Хайракан, пригороде города Чедан, что в 220 километрах от столицы Тувы. Вечером 4-летний Начин играл во дворе дома. Мальчик был не один, за ним присматривал родственник. Но он отвлекся на хозяйство и выпустил из вида ребенка. А когда опомнился, того и след простыл. Сначала родители пытались найти ребенка своими силами, но спустя 4 часа поиски успехом не увенчались. Лишь после этого они позвонили в полицию. Стало понятно, что, скорее всего, Начин ушел в лес. К поискам присоединились волонтеры, местный следком и сотрудники МЧС. В общей сложности мальчика искали около 400 человек. 26 июля местные жители заговорили о плохом предчувствии. Мало ли, в лесу ребенку долго продержаться трудно, а может, того и вовсе похитили. Но на сей раз история кончилась хорошо. 27 июля глава Тувы Владислав Хавалык в своем ЭК-канале написал, что Начина нашли живым. Ребенка во время очередного обхода нашли 3 волонтеров. По словам Хавалыга, малыш находился в 2,5 километрах от родного села. В целом с ним все в порядке, но, как поясняет республиканский глава, мальчик переохлажден и искусан комарами. Друзья, не забудьте оставить комментарий, что вы думаете по этому поводу. И оцените новость лайком, если интересно, или дизлайком, если не интересно.